Удары по гражданским целям наноситься не будут. Посмотри, разорванные люди. Б... Кто тут русский мир ждал слоган России на площади? Вы этого нет, хотели, нет, да? Вот этот центр Баварии. Это твари бомбят нас. А вот теперь посмотрите Сумская 55. Детям просто, дети замерзнут. Мрази. Я думала, у меня ребенок пойдет сюда учиться. Это кабинет Руденко на третьем этаже. Это неправда. Российские войска не бомбят украинские города. <плес> Горите в аду, <плес> Российская. Вот это для истории. Если будет возможность выложить, я обязательно выложу. Что превратилось в мою жизнь? Дырка только что российский самолет сбросил бомбу на ТЭС. И мы сказали, что этим лицам ничего не угрожает. Тикиса пролетел в самолет и скинул бомбу. Детский сад. Вот дом развалило. Вот его нема. Женщине ногу оторвало, вынесли в машину. Подивите, что у нас робится. Подивите, что у нас робится. Пришел брать не народ. Подивите, что сделали вот тут. 25-й и, и, и нет подтверждения, достоверного подтверждения гибели гражданских лиц. Умерших сколько лежит? Лежит один труп. Это вот другой труп лежит. Братская помощь от вас, русские. Вооруженные силы Российской Федерации принимают меры по обеспечению безопасности мирного населения Украины. Давай ее сюда! Давай ее сюда! Давай, давай, давай да. успеем! Скажите этому не путинскому не хуй. Хуй. вот эти и глаза, хуй. вот этого ребенка, иначе, врачей, Ой, ну чтоб он сдох сначала. Дней находятся под беспощадным расстрелом жилой инфраструктуры. Нас просто уничтожают. Мы пятые сутки находимся без тепла. Мы пятые сутки находимся без воды. Мы пятые сутки находимся без электроэнергии. У нас заканчиваются продукты питания. У нас заканчиваются медикаменты. У нас 300 человек ранены. Но вражеские оккупанты, российские войска стреляют по больницам с орудий, уничтожая даже лечебные учреждения. 20, 20, 20, 30, 30. Выведены из строя аппаратное вещание телевышки. В результате удара разрушение жилых домов не допущено. Телевышка, одно четкое попадание вверх, вот четыре трупа. Такое впечатление, что это семья, которая шла вместе. Потому что они находятся все вместе. Нету следов разброса взрывной волной. Вот сзади горящее здание. Вот это бывший спортзал «Авангард». Он как раз догорел. Наши солдаты и офицеры стремятся не допустить жертв среди мирного населения.